бери, блядь. А кем я в прошлый раз был? Я был помощником, да? А нет, я был механиком. А что инженер делает? Ну ладно, похуй, не надо, не спрашивайте. Реактором Все. сидит. Бля, пизда нам нахуй. Ну, всплывем, ебать. По-моему, мы не туда поплыли. Ты, по-моему, перепутал. Видеть на карте Мы, у вас. мы с Бестом играли, нам такой пизды дали. У него, блядь, всю жопу мы порвали, нахуй. Это правда. Потом, блядь, все медчастью зашивали. Это вообще пиздец был. Я так испугался тогда. Лёх, Брат, ты меня прикрываешь или где? Я тебя не вижу, подожди, брат. Я в пещере один. Ну вот, я что боится тогда, если ты один? Сейчас. А вдруг тут рапторы? Ну тогда пизда тебе.